Починаємо з найцікавішого, Олександр. Зараз все-таки в нас, бачите, така розминка пройшла, як в одній знаєте, передачі. Розминка пройшла, зараз починається найгарячіше. Металіст. Металіст вчора зіграв товариський поєдинок проти Ворскле. Поступився з рахунком 1-2. Давайте подивимося, як відбувалася подія в цьому матчі. І, е... Володимирович, що ви можете сказати про цей матч? Могу сказать, вы пристально следите за металлистом, При... uh, Да, uh, ну случайно. Я вам хочу сказать, что вся команда в была в четвертьфинале Лиги Европы. Ну, И да. она заслужена, да, чтобы за ней важно стоять. Ну да, ну да. Uh, хороший спарринг получился, достаточно информативный, потому что на самом деле у нас есть некоторые проблемы кадровые. Два опорных полузащитника пропускают у нас следующий матч с Олимпиком. И uh, нам необходимо было искать какие-то новые сочетания. Значит, uh, я... Ну, я думаю, да, мы практически определились. Неплохо мы выглядели, на самом деле, я вам могу сказать, что... Но пропустили мы все-таки две быстрые атаки, вот одна из них. И второй мяч тоже быстро атака. К сожалению, я уже, наверное, набил оскомину своими словами, что нам не хватает элементарного качества, очень серьезного качества футбольного, это скорости. Вот за Громова мы не успеваем игрок, который обладает серьезной скоростью. Поэтому в каких-то моментах мы и сами себя страхуем, за это иногда и приходится расплачиваться но мы достаточно моментов имели к сожалению не забили но э, на самом деле наверное вот вот он еще один момент видите и три игрока достать его невозможно ну очень хорошая игра мы, мы заранее договорились об этом спарринге сыграть на центральном стадионе проверить знаете их ближайший резерв тут пенальти тебя поставил ну, чтобы вы просто разумеется скажешь я там передавлялся несколько раз в этот момент, так я не знаю за что пенальти уголки пересбил я не понял вообще, почему орбит это, голкипер упал перед родичем. Не знаю, что-то личное может быть. Ну вот Сергей Назаренко, еще одна легенда украинского футбола, очень хорошо сыграл эту игру, на самом деле, то, что касается э, таких футболистов, как Назаренко, в свое время у меня играл и Эдик Сахмиструк, да, и я очень трепетно отношусь, на самом деле, к ребятам, которые э, очень много сделали для украинского футбола, и я как-то сказал один раз, э, чтобы все запомнили, Назаренко выйдет на, на поле, когда он будет тем Назаренко, которым помнят его по сборной Украины, по Днепропетровскому Днепру, то есть тот футболист, на которого все ходили смотреть. Вот Сергей сейчас находится в той форме, и дай бог, чтобы он эту форму не растерял, потому что очень рваный чемпионат у нас сейчас на самом деле. И тур и снова две недели паузы. Александр Владимирович, но дело все в том, мое мнение, что он уже тем Назаренком не будет, в силу того, что ему уже не 20 лет, не 25 Согласен, Поэтому а уже оп надо какие-то дети скидки. И видно, что когда он на поле совсем по-другому выглядит металлист в атаке, его последний пас умение отдать. Вот. Поверьте, у него 30-процентная скидка. У него самая максимальная скидка, которую я могу ему дать. А, но, но его он опыт, очень мало играет. Его, его умение отдать передачу. Вот. вот правильно, как ты сказал, его умение. Да. Этому знаете, но ну для чего держат таких футболистов? Чтобы он еще не только выходил, он еще и учил тех, которые тренируются рядом с ним. Ну, учил это уже, мне кажется, наверное, и Нет, с другой Когда развивается не молодой учила, да? Когда лет... рядом с ним опытные футболисты Которые могут ему подсказать, дать по ушам То есть направить на, на путь ну, это, это должно быть ну, да. Как я понимаю всегда в этой было. позиции играет сейчас Рудыка да? Где-то Рудыка... приближенно к этой позиции ну, но... Приближенно не так да? Но Сергей все-таки согласитесь со мной Что Сергей это плеймейкер да? ну, С его умением, с его видением поля И с его владением передачи Я даже не могу с двух ног все-таки сравниться с ним тяжело. А, и тому же а почему вы не пользуетесь его этими качествами? А как же Очень редко он выходит и появляется в играх. Перемотайте, повторяю. Еще раз повторяю. На поле выйдет Назаренко. Тот, которого запомнили. Потому что, когда я прихожу, мне дают распечатку, Сергей Назаренко сделал два ускорения в общей сумме 15 метров. Скажите. Вот приходит зритель на стадион и кричат, да уберите вы его, да он уже должен был закончить давно. Но мы должны относиться к ним так. Это последние люди, которые уходят, которые играли еще за идею, да, Назарин, Шавковский. Их не так много осталось на самом деле, того поколения вашего поколения футболистов. Их единицы остались. И вот сейчас он находится в той форме, которая позволяет мне ставить его, ну, может быть, в состав сейчас наверняка, наверняка будет играть, но свой отрезок времени он должен сыграть на своем уровне. Хорошо, вот вы сейчас сказали там 15 метров, да, а для Саши Рыкуна это было много. Он вообще стоял, но он мог отдать такую передачу и отдавал такие передачи. Футболе же не обязательно там бегать, много работы пройдет. Понятно, это неотъемлемая часть. Но во главу угла ставится то, что мы требуем. Это результат. Сейчас, и эти люди они делают результат. Сейчас уже обязательно. Я, я думаю, я думаю что я ни один сказать? тренер не Потому поставит э, ну, во вред себе, да. Если бы реально он бы усилил игру, и вышел. Не... я думаю, ни один тренер не поставит слабейшего или наоборот, как я бы, не, хочу бы, быть не, не зараз... будет держать в запасе то, что сильнее. Я ну, не буду, буду зараз нажать, э, Ну как бы адвокатом чем-то. то мне просто трошки мне не сама фраза. Там люди приходят и кажут, там убери его, он же должен давно закончить. Так про кожную буду так говорить. Про ні. вас було так говорити, що ви погано тренуєте про мене, що я погано веду передачу, про Венглинського, який постійно був хорий. Говорили же? Александр, просто знаєте, якби ну це трошки якась ну, не, Нет, некоректна, така... вра, некоректна, вра, некоректна вра. Тобто, ви, Маніра <рес> ви... діалога, <рес> і ви зовсім не согласен. Ви <рес> просто, Є, Я просто да, вам поясню, ви собой. так сказали, мене це трошки покоробило. Зараз Сергій Назаренко дивиться програму і думає, Боже, мене тримають просто так, не чисто, що я можу чимось допомогти, а просто для того, щоб до щоб, ну, мене відноситься як до цього, як до легенди. памятника игорь вы плохо разумеете мою российскую я еще раз вам могу сказать то что назаренко я третий раз повторюсь потому что он на самом деле этого заслуживает я это сказал сергею назаренко потому что у меня с футболистами никогда не было никаких проблем в общении вот сидит бывший мой футболист можете у него спросить все за вас я я сказал сергею ты выйдешь на поле когда ты будешь готов играть это это очень важно на самом деле для футболиста Потому что, когда футболист выходит неподготовленный, он сам из себя, вот, по, по футбольному скажу, да, делает клоун. А почему он не подготовлен? Он же в команде, он тренируется, он проходит тренировочный процесс. У него очень, как все очень, очень неприятная была травма, тянувшаяся еще с прошлого чемпионата. Он очень много времени пропустил. Ну и в таком возрасте травма заживает намного дольше. У него очень неприятная глубокая мышца э, задней поверхности бедра, э, до которой добраться практически невозможно, вот так прощупать и уколоть. Но ну, вот это был дискомфорт. Э, но э, его умение играть в футбол, ну, никто же не отрицает. Ну, мы приходим к тому, что, слава богу, это все уже позади, да, травму как бы он залечил по последним даже матчам, да, и голевую атаку, которую он начал с, с Днепродзержинском, да, этим, этой передачей. И, и сейчас я так понимаю, что все-таки больше будет игрового времени. Поэтому только удачи. Вы сказали про роздрукивки правда Тренер сейчас должен только по ним работать? Нет. Есть определенный, знаете, вот один из самых великих тренеров, да, украинских, Валерий Васильевич, да, вот он, он всегда говорил, давайте подождем, когда придет отчет о матче. Ну, я перефразирую, да, его mm -hmm. слова, чтобы не точно говорить. То есть то, что мы видим на самом деле на экране, то, что видите вы, я понимаю вашу работу, уверен, что все матчи вы не смотрите. Хотя вот на последней передаче вы сказали, показав на 57-й 57 минуте момент Кулача, вы сказали. Вот, э, Александр, вы, же, скажите, вы, вы, я, я просто не должен быть. Вы пришли что? Ну, тут просто, ну, як? я, я дивлюсь все матчи. Нет, подождите, Игорь. Я просто, ну, подождите. для чего зараз вы поняли, что вы не дивитесь всем матчам? Я дивлюсь все матчи, Александр. Вы смотрели тот матч? Да, я дивлюсь этот матч. Ну, хорошо, мы по после эфира, чтобы Давайте. занимать это время. Так вот, приходит распечатка. На самом деле, если команда или футболист пробегает определенное количество, да, и команда набирает определенное количество действий. Оно больше, чем у соперника. Есть критерии, которые, на которые мы обращаем внимание, да? там ост... обостряющие передачи, острые передачи, э, перехваты, отборы, борьба, где, на каком участке. И вот эти показатели важны, безусловно, важны, потому что их глазом так не, э, сразу да, ну, невозможно увидеть. И э, я еще вам такой момент скажу: наверное, вы знаете, вы уже давно да, в футболе, футбольный журналист, э, что мы разбираем игры с технической камеры. Не с телевизионной картинки, потому что нам Разумею. нужна вся картинка. Да? Вот тогда, когда мы проводим детальный анализ, мы можем дать оценку действиям того или иного футболиста. При этом, как бы, ну только, наверное, тренерский штаб команды знает, какую задачу ставят тому или иному игроку. Какая у него задача, против какого э, визави он играет, ну и так далее тактические моменты. Поэтому цифры безусловно важны. Это э, наглядно, да? Когда ты приходишь, футболисты это раньше, когда там играли э, и одна видеокассета была, невозможно было разобрать, кто где играет и что, кто что делает. Сейчас в такой век современных технологий достаточно просто разбирать игры. Вы Як, пожалуйста. Много сказано. То есть я так понял, по распечаткам вы превосходите многие команды. Те, что у вас есть данные на руках. Ну, не превосходим, я вам могу сказать. Мы немногим командам уступили. Уступили по всем статьям э, шахтеру и Днепропетровскому Днепру.